Я хочу отметить, что в условиях так сказать, жаркой температуры, теплой температуры окружающей среды существует реальная угроза возникновения пищевых отравлений и острых кишечных заболеваний. А тех продуктов, которые представляют повышенную эпидемическую опасность, это прежде всего такие продукты, как вареные колбасы, молокопродукты, кондитерские изделия с кремом, это мясные рубленые изделия, и особенно салаты многокомпонентные, заправленные майонезом. Что же можно брать с собой? Это... Мясные продукты, натуральные мясные продукты, например, буженину. Или, может быть, допустим, лангет какой-то, или отбивные, только которые прошли тщательную термическую обработку. Овощи нужно загоде помыть дома в проточной воде. Ни в коем случае на природе не пользоваться различными случайными источниками воды. Это может быть родник или какой-то там водоем. С собой обязательно нужно захватить бутилированную воду. Ну и здесь на какой пикник без шашлыка? Конечно, шашлык можно готовить. Это продукция, которая проходит достаточную термическую обработку и, в принципе, никакой так сказать, потенциальной эпидемической угрозы она не несет. Ну вот, если обычно пикники проходят где-то в лесопосадках, то уже могут появиться первые грибы. Но надо помнить, что все эти грибы дикорастущие, они представляют угрозу, потому что среди них может находиться бледная поганка, употребление которой может привести к смертельному исходу. Кроме того, следует помнить, что выезжая на природу, нужно подумать о своем здоровье, это и только о здоровье своих детей, потому что меню, которое предусмотрено для взрослых, оно совершенно отличается от меню, которое нужно предусмотреть для маленького ребенка. Да, если взрослые люди могут употреблять, допустим, консервированную продукцию, консервы, промышленного производства, рыбные, мясные, то ребенку нужно подумать, что нужно взять именно специальные, именно такие овощные консервы или мясные для детского ассортимента которые можно вот в полевых условиях употребить, и они никакого вреда ребенку не принесут. И не забывайте о соблюдении правил личной гигиены.